Привет, с вами София. Я уже делала видеообзор на этот журнальчик, но он был мне подробно. На сегодня хотелось бы больше подробностей. сказать про подарок, который шел, но они в конце было интереснее. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Итак, вот э, горя... Ну, я в том видео не говорила про горячую тему, и вообще про то, что такие постеры еще. Дарите I love you, young. Ну, я люблю. 50 секретов счастливых отношений. Вот он такой. такая. Дарите Два постера. Финанта Тарабарова и Эмма Уотс. Два постера. Потом... Портрет звезды. Новая жизнь. Зейна Малик. В группе Айн Джекти. Слава и любимый. Вот чем расскажете его страничка в соцсети um, про номер. Вот номер написан. Номер 2 февраля 2016 года, 1993 год, мы без меня. Так, смотрите. Время на мою не пригоди. Рядом с удивительной винкс. Вот такие вот номер, кто любой винкс, то не ставлю уже куколь тишина. Письмо редактора. ну, из мест. Может, может быть, почтовый ящичек, который мы не будем читать. Как я сказала, это мне интересно. С любовью. Ну, как всегда, мода. То, что мода, на лютый. Здесь повышенного внимания. Ну, брюк, прямые брюки, мини -зон пальто потом у нас академик стал как всегда это у нас эм, развесили свои спидшот ну не знаю спидшот ничего интересного ну, тоже да прикольно спидшот спидшот развесили свой спидшот Ну, это так, интересно. На волны. Это про волосы. Это про волосы. Я там не ход. Так, посмотри, как он будет интересный. Закрученный сюжет. Ну, что это значит? Ну, как всегда, прически модники. Вот у нас вот такая будет прическа буду прическа. И к шуме не закрутим. Ну, я пости помыть. Я это не буду что-то. романтик. Да. Ну, так вот про него написано. Так, как в кино? Ну, что он там говорит? Если вместе терпеть, почти будет легче летать. Ну, я не знаю. К чему вопрос, он отвечает. Потом твоя история любви Главный выигрыш. Что-то... Девчонки, мы вручаем каждый из вас подарок набор для творчести. Подарок набор для творчести от роса. Дуже хороший. Меня... я купляла вот такий наборчик. Техника декотажа. Вот цвета, Тоже тут це тільки в вже тест, его можно пройти. Перший постер, який ми зустріли, це прикольно, но если убирать, то будет жалко. Я постеры вообще якось буду Если вырасту, не нравиться журнал. То так, Я тебя люблю. День Святого Валентина. Mm -hmm. вот mm -hmm. okay. вот интересная темка, доверять и разговаривать по душе. Mm -hmm. Интересно. Потом это правда или миф? Так. Медно-солнце и mm -hmm. mm -hmm. романтика. это -то тоже но избранное. что-то у нас а, ну, тоже про них немножечко это очень много вопросов заботиться быть друзьями ну, все только начинается это же какая-то интересная тема дальний портрет вот это наверное не очень будет Пусть говорят. Умеешь ли ты говорить? Нет. С -а тест. Тоже в моем журнале, по-моему, два теста. Или три. По-моему, два. I love you is. Любовь это, ну, допустим, любовь это самое необъяснимое чувство на земле. Уже классно было сказано. Любовь это самое красивое чувство на свете. То есть, ну, каждый, ну, каждый хорошо так объясняет. Молодцы. Я люблю вот разделять, очень на страничка, хочу поделиться. Классно. Потом строго по календарю. Так, это интересная любовь. Так, такая любовь. Так, тут такое удивительное. Ну, что просто интересные факты. Вот, как допустим, губы в 2000 раз чувствительней кончиков пальцев. вот у нас тоже что-то Такое -то... ароматный кому платье с днем рождения дорогой. Вот. потом у нас идет э, самая наивность Потом у нас тоже немножко что-то там рассказывается, потом самая первая прежняя первая, первая песенка, наверное, поддерживает группу, видимое стекло классно. Потом маленькая страничка пик. У нас вот, такая интересная. И тут можно дружками там Ромео, кстати, Джульетти. Естественно, я уже добралась, вот глаза мы заразлюстили и уже нашла Ну, я могу показать кому интересно, а кому нету. Все, добралась, дальше не ну, вторую половину какого-то сердечка тоже что-то интересное, но вообще на это же не будем. Наконец-то у нас наша Светлана Тарабарова, наш второй пост. Вот интересный, такой красивый. Город. И гороскоп на февраль. Вот, девушка водолей. Вот про интересное. Говорят. Что могу вам сказать? А теперь смотрим датки в день-то первую страничку уже все А сейчас, как я и обещала, про подарок. В подарок вышли яркие заколки. Вот здесь было три вида. Из них я хотела ости, дуже-дуже хотела, но в нашем магазине не оказалось. И я купила окуки. Были черненькие. Подробнее немножко расскажу. Они черненькие. Они хорошо блестят, так, когда у них У них били точки и письку жечки. А письку жечки и Ну, что с непонятно, понятно, если с ней ну, дуже, дуже, дуже понравилось и дуже красиво буду так в школу, если ты сходишь. Но, но, честно, честно вам я скажу, если появятся вот такие, я даже думаю, буду но, думаю не не вот, вот можно так в школу там пить, -пи. а с такими там литом ли там просто приколоться не вижу все классные я а уже очень вкусные. если мне будет и в другом журнале то точно куплю а если в тем то я же, так не знаю мы же не буду но бы дуже хотелось бы сам фон, на фоне у журналов, сам, сам журнал не самый любимый не дуже классный Подарок мне понравился тоже. Ну журнал трошки больше. Ну, как бы в цей журнал, ну, точнее, до цього журнала если ось вот такие вот заколки то вин бы был шикарный. Ну а так, могу сказать, что хороший и сам, и сам журнал, а вот подарок я бы заменила. Ну, что делать В общем, тоже трошечка так объясняется. Ну вот, в общем... Я их еще снимала, бы хотелось вам показать. Это мое второе видео про этот журнал. Сейчас будет немножко подробнее рассказать про него, а так, то наверное, все Спасибо за просмотр. Пока-пока.